снова здравствуйте. Именинник. Поздравляем. Спасибо. Всего только самого лучшего желаем, Сережа. Что мечтается, о чем думается, чтобы все исполнялось, осуществлялось. Сейчас, извините, мы не подготовились чуть-чуть. От нас маленький подарочек. Спасибо. Поздравляю. Спасибо. Чтоб все сбылось. Валя, тебя тоже поздравляю. Спасибо. И тебя поздравляю. Вот. 30 круглая дата. Из сырного королевства. А это козий? Нет, Саша. Да. Вот это козий? Козий темный. Я пробовала, мне прям, ну я чувствую, что это козий. Чувствуешь? А ну, вот да. Я не могу. Ну такое, козой. Покажите, где козий? Вот это вот? Вот это. Есть твердый, темный. Игорь моя. Ну Игорь нормально. Он уже привык. Счастливым, везучим, удачливым. Как удачным. Как тебе ощущается? Побольше эмоций, впечатлений. Ты еще на море? А, ты на море несколько раз отключалась. Ну да, летом. А ты один раз почему-то, а в Ялте это 10 раз. Ну я помню, я в Ялте отмечала один раз в жизни. Он отмечал. А в этом году ты не на море отмечала? Нет, именно прямо на пляже отмечать. А, вообще мы имеем в виду на море. Часто. Да. Он отмечал самые такие в Карпатах, потом в Италии, в Сермионе на острове. Так, Сережа, давай. Следующая. Нет, следующая я должна быть. На 30 лет я должна быть за границей. Моя мечта. Карантин. Отменяем карантин. Я даю год карантина, чтобы он такой. Я хочу быть в Испании или в Италии. Посылаю в космос свои мысли. Записали, Валя. Ты была в Вильнюсе. Да, сохранил. Зато Эдик как старался, наготовил гранатовый салат. Браслет, ну, спорт. А, мы сегодня еще встретили Анджешу. Здорово! Волны, море и мы. Сзади. Прощай, Одесса. We're gonna keep it low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.